Серег, а че ты с собой лодку-то взял? Дофига. Так на лодке-то удобнее будет. Так вот и без лодки нормально было. Ну что я говорил? На лодке-то на порядок удобнее. Прямо как за столом в ресторане. Ну а чего вы раньше лодку-то не брали? Молодец, Серег, голова. За тебя. Давай.